этом канале мы будем разбирать, как правильно зажигать костер. Для начала хочу рассказать то, что мы сейчас сложили ветки, и ветки сложили необычным образом, таким шалашиком, для того, чтобы туда проходил ветер, и чтобы костер разжигался еще больше. Но суть не в этом, суть в том, что я взяла с собой рожек, это точно тогда все получится. Сейчас, ладно, секундочку. Не получается, одну секундочку, сейчас должно получиться, секундочку. Может, зажигалка? О. Смотрите, смотрите, сейчас все будет. Раз, два, три. Не страшно. Ой, не получается, фаер-шоу, сейчас она погоди, она загорит. Доски мокрые, да, поэтому. Да. Она пока разогрелась. Не страшно. Ну, в общем, со мной, мужик, ты не пропадешь.